Мне говорят: «Скворец, что ты знаешь, юнец? Нам жилось сложней. Ты поверь, что наша жизнь была не ах. Нам сложней жилось, но добились всего. Учат те, кто рожден был серебряной ложечкой в зубах. За работу гроши, но старайся, паши. Да к тому же гнобят, и газеты нам твердят: ты слабак. Перемены нужны. Не дождетесь, скажут орлы. Нельзя, чтобы это было всю жизнь. Ведь это ненормально, ведь это ненормально. Ну, хватит говорить нам об одном, что всего добьешься своим трудом. Только трудом, только трудом. А будешь лучше жить — надежды ноль. Так ведь? У орлов возможность есть всегда. Лишь орлы достойны у нас летать. В этом мире правят лишь орлы, лишь орлы. Мне говорят: «Скворец, что ты знаешь, юнец? Нам жилось сложней. Ты поверь, что наша жизнь была не ах. Нам сложней жилось, но добились всего. Учат те, кто рожден был серебряной ложечкой в зубах. Скворцовы ноги против орлиных. Кто победитель, ответь, в дороге длинной. Как объяснить сопернику, что есть сословия? А утверждают нам они: равны условия. Нет, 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 перемены нужны. Не дождетесь, скажут орлы. Нельзя, чтобы это было всю жизнь. Ведь это ненормально, ведь это ненормально. Ну, хватит говорить нам об одном, что всего добьетесь своим трудом. Только трудом, только трудом. А будем лучше жить — надежды ноль». Сам виноват, мне твердят. Серьезно? Играли честно, всем было сложно. Где справедливость, скажи? Вы издеваетесь? Так надо мной всю жизнь вы надсмехаетесь. Ну, хватит говорить нам об одном, что всего добьешься своим трудом. Только трудом, только трудом. Что будешь лучше жить — надежды ноль, надежды ноль. Мы не разочаруемся, скворцы, мы гордимся именем своим. Держаться нужно вместе нам, скворцы. Мы скворцы. Мне говорят: «Скворец, что ты знаешь, юнец? Нам жилось сложней. Ты поверь, что наша жизнь была не ах. Нам сложней жилось, но добились всего. Учат те, кто рожден был серебряной ложечкой в зубах».